Такого мы еще не снимали на турбокультиваторе. Народ, просто посмотрите это видео до конца. Я прям восхищен. Поле просто капец. Растение выше вертитила. Мы такого не ожидали. Это самые боевые условия. Тут прям вообще... Это что? Это просто... Пушка. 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 Она... еще идет. О! свою работу сделаем полностью. Итак, в э, это хозяйство, где мы проводили сборку, запуск нашей тяжелой бараны, которая показывает результат в поле, э, мы с собой захватили э, еще наш вертикил, который э, с нами ездит для демо-показа. Э, он уже довольно-таки старичок относительно, ему примерно года 4. Мы его везде возим по демо-показам, кто просит. И еще бывают такие ситуации, может, у вас просто такая же, можно к нам обратиться. Кто смотрит себе технологию обработки почвы вертикальную, но еще не знает, пойдет ему, не пойдет, а как оно, а что оно. Бывает такое, что нам звонят, там у вас вертитил для демо-показа есть, мы такие, да, есть. А если мы там закажем себе, допустим, там 40 гектаров обработать, можно? Можно. Вот. Мы привозим, собираем агрегат, э -э, оставляем его в хозяйстве. Фермер обрабатывает там сколько себе там, надо гектар. Вот, смотрит потом на всходы, на урожай и понимает, нравится ему вертикальная обработка или не нравится. То есть, вот кто планирует себе вертикальную обработку, вот мы можем вам дать наш вертитил, поработайте, посмотрите на результат, как оно, что оно, какие есть нюансы. То есть, а потом уже э, принимать решение, покупать вертитил, переходить на эту технологию, отказываться от пахоты или нет, ну, уже смотрите. Если вкратце про наш вертитил который мы возим для показов это агрегат шириной захвата 2,6 метров, который имеет э, крылья съемные. Э, мы прикручиваем крылья, получается 3,9 ширина его. Зачем мы так сделали? Затем, что не у всех есть мощные трактора под эти агрегаты. Вертикальная обработка требует, в принципе, таких мощных тракторов, потому что... 2,6 метра просит в районе 120 сил да, есть случаи, когда МТЗ тягал 3,9, но если вот понимать, то это не та скорость, не та глубина обработки, поэтому поэтому вот, желательно 120 лошадок на 2,6, на этом вертителе мы поставили сразу 13 волновые диски которые идут в стандартной комплектации, и поставили восьмиволновые диски, которые э, идут как до попца. То есть вы можете выбирать, такие диски вам или такие нужны. У тех есть плюсы и у тех есть плюсы. Э, Что-то по... Э, какие-то лучше по одному типу грунта, какие-то лучше по другому типу грунта. Поэтому мы поставили и те, и те, чтобы фермер, которому мы привезли на демо пока сразу мог смотреть, ага, по этой стороне вот, вот, такой результат, по этот вот такой. Беру с такими дисками, к примеру. Сейчас мы соберем. Фермер в этом хозяйстве говорит, у меня поле, на котором просто хана. Поле очень ужасное, мне сосед отдал. Типа ничего не может делать. Поэтому вот поле будет для вашего турбокультиватора большим испытанием. Мы поле еще не видели, мы не знаем, куда мы сейчас попадем. Поэтому давайте смотреть. Такого мы еще не снимали на турбокультиваторе. Состояние поля и поле, по которому мы будем проводить демопоказ. Просто зацените. Рапс. Растение выше вертитила Гораздо. Вот просто мой рост метр семьдесят Так, сейчас вот последняя подготовка к демопоказу. Попробуем э, поработать в один след, в два следа, по диагонали, э, по полю, померяем. Взяли с собой перитрометр и покажем вам до прохода. Покажем после одного прохода, после двух. Так что садитесь, э, можете поставить видео на паузу, заварить себе кофеек и наблюдать. Будет очень интересно, что в этом поле сделает вертитил. Херсонская область, поехали. Стартуем! Итак, вот после первого прохода по самому, краю поля, по самому краю поля, по периметре, уже есть хороший результат. И это Украина, производитель Украина, вечезняный выробник. это Аверс Агро. Если кто-то выбирает между нами и Канадский. джентльменом РТС, зовите РТС, зовите нас, будут стоять рядом один второй будут рядом работать ценник конечно будет отличаться результат не результат не будет и про качество и про качество прошу обратить внимание на разницу в типе стоек наших и джентльмена поверьте в ресурсе разница есть поехали второй проход по своему следу о, все, идет. Смотрите высоту. А что-то трактор подминает. Конечно, не спорю. Вот просто кейс 10. В принципе, высота у него ну, нормальная. А что на этом поле до этого? Оранка была? Нет, просто обычная классическая заделка диском. Отключение стерни. Дисковка, улучшение. Культивация. Три, было, две дисковки было была одна культивация и посев сколько мы сейчас держим 13 километров да 14 2,5 литра на гектар сейчас показываем 210 трактор кейс 3,9 ширина вертитила расход Сколько? 2,6. 26 літра на гектар. Я трошки скорость збавив, зараз скорость до 14 км. Йому стало легше. І звісно, розход за ще цього вмешився. Вот. Це дуже тяжкі условия. Це так сказати рідкі условия. Нам це поле досталося нове. Люди нам його просто віддали за невозможностю нормально його зберігати. Ну да. Они отдали его нам в таком состоянии, просто без обработки после Грабса. Мы видим, что рапс даже не докошенный в связи с таким количеством травы, курьяна. Ага. Поэтому это очень экстремальные условия. богати у вас соседей, да, наверное, в землю раздавали? Ну як <реклама> да. Вот так вот мы можем. Мне даже ничего добавить. Уважаемые аграрии, пожалуйста, досмотрите это видео э, до самого конца. Это вот реально, реально э, будет крутое видео. Вы просите просто покажите работу в поле. Вот это самые, наверное, боевые условия, самые экстремальные условия для нашего вертитила, которые вот э, у него были. Он, мы его возим по ну 3-4 года, где-то так. Это самые боевые условия. Тут прям вообще очень интересно, очень интересно. Я метр семьдесят пять, рапс практически в мой рост, и мы пускаем по нему вертитил. И самое главное, это результат какой. Просто посмотрите, какой... Если, ну, извините, фанаты РТСов, извините, пожалуйста, но просто я не говорю, что он плохой. Ни в коем случае. Не-не-не. Это крутая тачка. Это крутой агрегат РТС. Но просто, когда в Украине делают такое, которое вот ни капли не хуже. Народ, просто посмотрите это видео до конца. Я прям восхищен. Ну, мы реально приехали. Мы не знали, куда нас зовут, на какое поле мы приедем. Нас просто предупредили. Приезжайте, у нас для вас сюрприз. Поле просто капец. И мы едем, мы не знаем, мы приезжаем, мы смотрим и просто ничего себе. А потом, когда мы запустили агрегат, вот фермер Сергей, фермер э -э Андрей, они говорят, мы такого не ожидали. Если честно, то я тоже, я тоже такого не ожидал. Это вот Greenway, это тот самый агрегат, у которого ожидание хуже, чем реальность. Когда реальность превысила результат, вот, вот просто... Блин, ребята, нужно пос посмотрите это видео до конца. Такое ощущение, что это танк, который замаскировали. Самый край поля. Высота. Остатков рапса. Тут не было прохода. Це мимо линии. Мимо линии прохода дисков. Мимо линии прохода дисков. Все, я дальше не мог то, у нас начинается без предела ну, 25 сантиметров. Ага. Уже плужна подошва. Проходит диска за счет вибраций. Плужна подошва. Уже 30. Уже 30. Он ага. свою работу сделал за счет вибраций, за счет колебаний и скорости. Вин її так сказати віддвинув на ну, глубже тріщини ну, ж дає вона, там, да, він становиться більш мягка але ж опять же що найкраще що це самий край поля правильно і що це от в ідеалі от по такому по діагоналі правильно я розумію пройтись? це він же ж пройшов по своїй колії, а тут він взагалі раз пройшов тільки Ось з цієї сторони отут він два рази проходив Ось тут він проходив два рази, а тут він пройшов раз. Опять же, слідо. в слід, Вслід, да? Оп. Єс, все. А тут ще більше. 35 сантиметрів. Да. 35 сантиметрів. Збоку, де не було проходу. Так, висел. Осе, сьогодні не було прохода. Край поля. Все. Уже. Уже плужно педаль. Ага. Да. Ты сантиметров не Тут же в два раза больше. Он свою работу сделал полностью. Вот э, слова фермера Веркетил свою работу сделал полностью. Опять же, по-хорошему, ну мы все вы, тем более понимаете лучше, чем я, э, в том, что Посреди поля, чуть-чуть или даже чуть-чуть дальше от края, результат будет еще лучше. А если э, пройти не след вслед, а потом взять по диагонали второй раз, результат будет еще лучше. Давайте дальше смотреть. Так, вертитил сейчас немного вымелим, чтобы вот посмотреть, попробовать дать больше скорости, посмотреть, что будет. Регулировка глубины. Происходится ну, по стандартному, клипсами. Идет по диагонали, как мы работали. И что? Что скажете? Вот это то, что оно должно быть. Чтобы порубил уже тут так, как оно должно быть. Два прохода заделаем. Составляем. Будет просто отлично. То есть вот то, что и этот. Один проход, второй по диагонали идем. Да, так, как и надо. Делаем. Я думаю, за два прохода вместе это у нас 5 литров солярки на гектар. Это что? Это просто пушка. пушка. Ну давай еще по диагонали встроим. Покажем глядачам что мы имели 30 сантиметров один проход на краю Иногда, иногда 20-25 когда как попадали Ого. еще идет о вот это нормально так, ну, если, с учетом того что я 35 то здесь без... вот у нас 35, ну, 33 десь. 30. 3, да, 32. ну вот видно, палец биля этого. Да. Тут чуть больше, чем палец. Да, 32-2,5 вот такая вот. Давай, Еще для чистоты эксперимента попробуем с этой стороны. А у нас с этой стороны э, 8-волновые, да, стоят? Это получается, я ехал в ту сторону, правая сторона. Да. 8 волновые... Не. Не, 13. 13. 13. 13. 13. Вот, вот там 8-волновые, а тут 13. да, есть усилия. Ну вот и такое иногда встречается. Мы бачим явный результат. И эта стрелочка, на видео я думаю, что там было, только бьется. А, и то, а что на током бьется? Потом было, лучше. было там вот. О, вот это, вот это показатель. Тут чуть -чуть вот, четко в диске. Да, это чтобы было, боялось, так, с, с той стороны лучше, сзади, нами, О, вот так вот четко видно. Вот это четко по следу. 13 волнового диска Оп Ну, все равно Тут хай не так він провалився На свої 30 Ну 31 хай 30 да. Він сделав mm. Тобто есть... Ну якщо він тут провалюється вниз Вот не, це вже це сильно багато дом Все одно це за пределами 30 І тут де в один проход? Де в один проход? 25. То есть... То есть у нас разница получается 25%. От 20 мы получили результаты. Или от 25? 25. От 25, на самом краю поля до... До того, что он тут где-то проваливается местами. Да, такое встречается, пускай не часто, в основном 33. Дима, короче, цель. Так, в принципе, в принципе, мы попробовали, шахотели Край поля. Один проход, край поля два прохода след вслед чуть дальше чем край поля один проход второй по диагонали и того что мы имеем по итогу демо -показа. имеем поле в не очень хорошем состоянии имеем наш турбокультиватор работали по ну, от, от края поля от края поля вот сзади меня в принципе видно результат работы. В основном в один проход, потому что мы попробовали в один проход, один проход, два прохода след вслед и показали, э, прошлись два раза по диагонали вторым э, проходом. Э, мы получили показатели по перитрометру от, э, от 25 до 35 сантиметров бывали места, когда прям попадало в эту трещину, которую э, пускает турбокультиватор по, по, э, по полю ой, в почву э, перитрометр вообще уходил полностью без там, супер больших усилий но такое мы встретили только пару раз вот основной его основной его показатель в среднем это 30 сантиметров на данном участке поля вот если бы было бы э, допустим почва более сухая там внутри, да, возможно тут там дожди не так давно прошли, почва там в этом, этот год в принципе очень насыщен влагой, возможно а, ну, можно бы были показатели там на пару сантиметров больше, так как трещину он бы лучше пускал бы э, по влажной почве трещину так же не пустишь, правильно вот я считаю мы справились, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии у кого есть РТС, хотите сравнить, звоните. Привезем, сравним, запустим. Всем пока-пока, до новых встреч. Спасибо, что нас посмотрели.